Всем привет! Сегодня собираюсь вот эту всю часть, оставшуюся, залить цементом. Ну, цементом, бетоном. Доделать пол, наконец-то. Вот уже есть цемент, приобрел. В прошлый раз занес себе щебень, уже 2 ведерка закинул сюда в мешалочку. Сейчас буду замешивать и вперед. Пока план у меня на сегодня залить весь этот пол, чтобы наконец-то наша гостиная была нормальная, по ней можно было ходить, а не вот это вот бугры как были. Ну и дальше будет видно, будем что-то делать. Скорее всего будем расчищать всю ту сторону и готовить стенку для штукатурки. Все переносить вот сюда, где-то сюда, где я стою. Ну это как-то так, такие вот планы. Частично уже залил. Сейчас попью чаек. Жду, чтобы немножко прихватился этот бетончик. Уже передвинул трубу и залью оставшийся кусочек. Осталось совсем немного, но одного замеса меня не хватит. Так что я сделаю немножко другую пропорцию, но ничем не хуже. Пропорция 1, 3, 4. 3 песка, 4 щебня. Но это ничего страшного, потому что это черновой пол. Здесь прочность особо не нужна, так как поверх этого пола будет еще настилаться утеплитель. И по утеплителю уже будет делаться стяжечка. Вот. Надеюсь, что мне хватит одного замеса, потому что замешивать еще чуть-чуть, там ведерко какое-то, не имеет смысла. Я и не буду это делать. Я потом, когда буду ставить там маячки, у меня будет растворчик, буду замазывать вот следы от трубы. Так что вот так вот работа движется, продвигаемся. Скоро закончим с полом. И перейдем уже к каким-то другим работам. Пока сейчас все так вот выглядит, но это мы еще подумаем и как-то все попереставляем. Было более компактно. Потому что нам же и сюда доступ нужен. Будем штукатурить там и сразу же заштукатурим вот здесь верха вот эти. Так, ну что, залил, осталось теперь извлечь трубу. Но чтобы трубу извлечь, надо подождать, чтобы она схватила. Трубу я вынул и вот замазываю теперь. Вот так вот я расчистил. Теперь вот эта стена полностью свободна. Ну там осталось только немножко брать вешалку и провода. Этим уже будем заниматься завтра. Сегодня пол залит. Здесь место подготовлено. Все выполнил, что хотел. Завтра будем заниматься этой стенкой. Можно это включить еще фонарь. Набиваю сеточку. Потому что здесь большой слой надо набрасывать к дереву. И так, чтобы она держалась, приходится
использовать штукатурную сетку. Маячки я уже выставил. Еще здесь осталось только поставить. И сейчас буду замешивать растворчик и вперед. И буду их сюда наштукатуривать. Ну, выставлять маячок. Значит так вот, друзья, значит, что я сделал? Вначале я выставил здесь 3 саморезика, 1, 2, 3. Ну, для того, чтобы я мог приставить клин таким вот образом. И потом вот так. И выставить маячок. Я выставлял по лазеру, ну как-то в одном из видео я рассказывал, как сделать там вот маячки вот эти. Ну это не важно. В общем, промочил эту стеночку и сейчас делаю набросик. В общем, друзья, вот такого результата я добился. Стоит 4 маячка. Вот там в углу я не делал, буду делать уже, когда будет заштукатурена вся вот эта вот стеночка. Перенесу маячок туда. Ну, было неудобно, потому что мне нужно было сделать как можно быстрее. Для этого я использовал лазер. А у меня обычный лазер, не строитель плоскостей, поэтому тот крайний маячок не установлен. Ну, будет установлен в следующий раз, когда стена будет готова. И проводку я сегодня планировал проложить, но ничего я не проложил, так как времени мне не хватило. Ну, вот сделал только это. Так что на следующей неделе, кому интересно, будем прокладывать проводку и штукатурить вот эту вот стену. И на этом, друзья, я с вами прощаюсь. Встретимся в следующих видео. Всем пока.